Про следующего участника говорят, что он фирменный артист и исполняет исключительно фирменную музыку. И для финала он неспроста выбрал именно украинскую песню. Почему? Потому что он украинскую музыку считает и современной, и модной. И самое главное, она ему близка. Никита Киосе, парень, для которого Украина стала второй родиной. Киеве, я уже где-то полгода живу сам, без родителей. И я скучаю за родителями, да. В моем родном городе, в Рязани, добиться каких-то запредельных высот просто невозможно. И поэтому мой педагог, моя мама согласились, чтобы я жил в Киеве и работал в Киеве. Иногда бывает грустно, но ничего. Я справляюсь потихонечку. Я очень скучаю по своему родному городу, но Украина уже становится для меня вторым таким родным местом, где я буду находиться в дальнейшем. Ну, честно, так страшно было ну, в тот момент, когда мы стояли на сцене э, с Кристиной и Олей. Но я на секунду увидела взгляд Тины и поверил ей, что я пройду дальше. Финалистом у команды Тины Стоя Киоса. Я, безусловно, очень благодарен Тине за то, что она выбрала меня. Спасибо огромное. Этот эфир будет просто, просто особенным, потому что приедут мои родные, мои папы, с мамой будут меня поддерживать. Будет все круто. Китом, за час нашого проєкту у тебе траплялися проблеми з голосом, була і ангіна, і незмикання зв'язок. Зараз все в порядку. Всі болезни залишилися вже в прошлом, і зараз я вийду на цю сцену і вивчу свою любов'я. Як ти обіцяв, сьогодні у фіналі ти заспіваєш українською. А що було найважче у підготовці? Я думаю, пережити цю э, пісню через себе. І щоб от проблем точно не було, я тебе. талисманчик себе на удачу, который мама мне вышла в 6 лет. Я уверена, что сегодня цей талисман принесет тебе удачу. Успеху! Бежи на сцену! І фахівці-фонятори і психологи нашого проекту одностайно зійшлися у тому, що через стрес і знервованість у Микити почалася передчасна мутація голосу, і зупинити цей процес вже неможливо. Те, як Микита сьогодні заспіває на сцені, передбачити не береться ніхто. Вважав би, що ти білий день без дощу, але сльози на твоєму обличчя І сказав би тобі не моя, не моя, тільки ти не пускаєш мене, Вважав би, що ти Без ирок, а лишь зияют твои ясные очи. Сказав это тебе, ты лишь сон, только сон, а лишь ты не пускаешь меня. Вид я благаю вид be safe here Аплодисменты Никите Фиосе. Я ничего не понимаю в вокальных мутациях, но я желаю одного, чтобы рано или поздно наш Никита мутировал настоящего большого артиста. А вот сейчас хотелось бы услышать в первую очередь от вас, Олег, какие все-таки огрехи, если они были, вы услышали в исполнении Никиты? Ну, по-перше, Микиту, дуже дякую за куринскую мову. И... Ну, багато... Багато є жартів на рахунок акценту в українській мові. Там ну, в Бомонді, Політбомонді в основному українському люблять поговорити українською мовою специфічно. А я помітив росіяни, коли вони розмовляють українською мовою, в них чомусь виходить такий шведський акцент. От і Микито справжній артист, тому що в тебе навіть галицький акцент, в тебе західноукраїнський акцент це настільки. Настільки ти тонко чуєш мову, що, що ці, я не знаю, прононси, десононси, але тільки єдине, що ну, це ти не міг знати в тексті, в тексті ну це в тексті помилка пелюстка — це жіночі статі. А ти, а ти співаєш пелюсток. Пилю, ну Це ти, ти не міг знати. Це пелюстка це жіночі статі. Это единственная це, проблема. Это единственная проблема. С полюстком... проблема все, мне очень нравится. Ты действительно фирменный, ты фирменный спевак, и саме, саме, я прагну за то, чтобы украинская музыка была фирменна, и ты это делаешь. Дякую тебе. Спасибо, Тина. Я даже не знаю, можно ли считать замечания про пылюстки замечанием. Неужели все настолько хорошо? Тогда уж хвалите в полный голос своего артиста. Нет, не, я не считаю, что это замечание. Самое главное, мне понравилось еще галыцкий акцент. я же галычанка. Тому и галицкий акцент. А, Никита. Так это не хиба? Ну, не, я галичанка, Ивана Франкевщина. Это а, а еще не. ты, дали. Никита, какой же ты молодец. Как чувственно, как по-настоящему, как искренне ты исполнил эту песню. Ты певец сегодняшнего времени. Артист. А, который поведет за собой молодежь, артист которому есть что сказать, человек, который прирожден быть на сцене. Я вижу это в твоих глазах. Я вижу в твоих глазах желание, э, желание творить, писать, быть любимым и дарить любовь. Ты сегодня это сказал перед выходом на сцену. И наконец-то! Я знаю, как тебе было тяжело без твоих родителей здесь в Киеве. Наконец-то я увидела в тебе уверенность, потому что сегодня твоя мама здесь. Этой уверенности, мама, поверьте, нам вас сегодня не хватало. Все эти эфиры, а сегодня я увидела вас, познакомилась с вами. Это действительно чудо. Как важна мама все-таки для сына. Вот мой сын сегодня смотрит программу, и он всех детей помнит, обо всех мне рассказывает, кто ему нравится, кто нет, так вот ты ему очень нравишься, потому что ты певец сегодняшнего времени. Поздравляю тебя! Давайте еще раз поблагодарим Никиту за это теплое выступление. Настолько теплое, что даже шарфик не пришлось повязывать на микрофонную стойку. Можно пока не поздно, я скажу. Я скажу одно слово, уместное в этой ситуации. Спасибо! Спасибо всем, спасибо. Спасибо моим родителям, спасибо музыкантам. Спасибо режиссерам-постановщикам, спасибо музыкальным продюсерам. Спасибо! Ты маешь ведь сказать и дякую своему тренеру, а я хочу сказать нашим зрителям, вернее попросить их от имени Никиты, от имени его родителей, от имени Кароль, Никита Киосы ждет вашей поддержки. Голосовать за Никиту вы можете, отправляя смс с цифрой 12 на номер 9969 или звоня по номеру телефона 0910 28 12. Это Никита Киосы.